Мы пришли сюда для того, чтобы объяснить вам, что общественность Украины а от из такого постановка вопроса. Люди на во все умеют, когда будут знать, что ваша страна занимается прямым геноцидом против нашего населения, что вы отсылленно пройдете платить и не предоставляете никакой защиты. не будет какой-то реакции дальше будем продолжать будем блокировать кабинет министров, будем э, блокировать э, я считаю министерство иностранных дел э, потому что нам надо очень жестко с этим разгораться 6 месяцев вот уже 2 3 числа 6 месяцев 6 месяцев ни слуху не ни... так быть не может я, я говорю спрашиваю где президент который руководит силовыми э, органами всеми и министерствами иностранных дел где э, Админ и все остальные. Поверьте мне. Это никакая пиар-акция. Это нормальная реакция страны должна быть, нормальная реакция властей. Другие власти уже, туда военный контингент выслали, уже начинали э, разбираться с какие-то э, более жестко. Тут 24 человека, ни слуху не духу, И никто ничего не реагирует. Президент называет время приемное, когда он сам должен приехать к вам и серьезно заниматься этими вопросами. И должен был уже его визит в Грецию быть по этому вопросу. Может быть, закрытый какой-то, но должен был быть. Поэтому что надо от нас, поддержка Спасибо. будет, Спасибо. можете рассчитывать, Спасибо. четко можете рассчитывать на эту поддержку. Ну, да. Добро, да. Ну, не переживайте, я думаю, что все хорошо закончится. Вот поверьте да. мне, власть да. понимает только одно. силу, силу. Начнем проявлять такую силу, все будет нормально. Сюда, первый раз и не последний. Если вы не окажетесь нужных если вы вместе с нашим правительством не займетесь по-настоящему освобождению наших войков, мы будем более кардинальные действия производить. Я думаю, что это не будет способствовать развитию авторитета вашей страны. Выходите и говорите. Давайте принимать какие-то действия. Давайте что-то делать.